Сегодня мы вам расскажем, как сделать компресс от сильного кашля и слизи в легких. Мы будем использовать лишь натуральные ингредиенты. Итак, нам потребуется 1 столовая ложка меда, лучше не обработанного, 1 столовая ложка оливкового масла, 1 столовая ложка свежего имбиря и 1 столовая ложка муки. Также потребуется салфетка, марля, бинт или пластырь. Смешиваем муку и оливковое масло. 1 столовую ложку муки и 1 столовую ложку оливкового масла. Сюда же добавляем 1 столовую ложку меда. Сразу под кожурой растения содержится самое большое количество различных полезных веществ. Поэтому рекомендуется чистить имбирь следующим способом. Соскабливая ножом или чайной ложкой минимальный слой. Хороший. Режем имбирь на мелкие кусочки. С помощью чесночной давки имбирь измельчаем и отправляем в нашу емкость. В итоге у нас должна получиться где-то 1 столовая ложка измельченного имбиря. Делаем компресс с помощью марли. Марля в данном случае 8-слойная. Накладываем на одну половину марли смесь. Смесь должна получиться вот такой консистенции, густоватая. Если у вас жидкая немножко получается, добавьте немного муки еще. Вторую половину накрываем на первую. Чтобы наш компресс не распался, загибаем 3 стороны. Фиксируем с помощью пластыря. Мы используем вот такой катушечный пластырь. Прикладываем компресс к грудной клетке, фиксируя его с помощью пластыря или бинта. Также можно такой компресс ставить на область бронхов и легких, не касаясь области сердца. Взрослым можно держать такой компресс всю ночь, а детям можно его ставить не более чем на 3 часа. В результате человек должен пропотеть. Если вам понравилось наше видео и было полезным, ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал и всем пока-пока!